Глаза ясные, как синее небо, знак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал силу всех своих ветров. Печать ветра. Что за фигня? Я уничтожила его для вас. Бегающая по городу нечисть проблематична, не так ли? Нет, нет, не нужно благодарности. Все это лишь тренировка для меня. Да. Чтобы одолеть жрицу Каннаги. Серия 15. Опять Катрин. Охота на демонов? Работа мага огня. Где и кто, пока неизвестно. Но это же неплохо. Если б не количество свидетелей. Неужели они в открытую? Утрясать все это сплошная мука. Сочувствую. И? Слушай, может, сделаешь что-нибудь? Так ты все-таки к этому. Есть за что уцепиться? Есть показания свидетелей. Во-первых, экстравагантная блондинка. А еще? Во-вторых, духовное существо. Какое? В виде крылатого человека. Как этот? Непростительно! Как вы смеете подавать мне низкосортный чай? Прошу прощения. Привет. Ты? Все еще в Японии? Знакомая твоя Казума? Макдональды? Та прославленная в Америке семья магов огня? Не хотелось бы хвастать, но мы сильнейшие из американских семей. Зачем ты охотишься на демонов? Тренируюсь, чтобы победить ту жрицу. Жрицу? Это она про Аяну. Она приехала, чтобы сразиться за звание сильнейших и за право на Энрайха. Дуэль с Аяна-тян? Отчего такая реакция? Извини, но поступок опрометчив до смешного. В поединке 1 на 1 моих сил хватит. Сейчас тебе победу не одержать. И к тому же, не набраться тебе опыта в схватках с местной нечистью. Если заняться нечем, тренируйся управлять духовным существом. Оскорбительно, чтобы какой-то маг ветра такое говорил. Поденицы, извинись. К вашему сожалению, Катрин-сан, этот какой-то маг ветра ни перед кем не извиняется. Действительно? Тогда я укажу ему место. Пожар! Пожар! Звоните в пожарную! Зря ты это сказала. Предоставлю ее тебе.
Сделай все как следует. Блин. Приступим. Кто? Ты такой? Просто непреклонный маг ветра. Хватит шуточек. Обычному магу ветра Метатрон не по зубам. Я не виноват, что могу. Но это еще цветочки. Оставь затею, Саяну. Тебе не победить. Говоришь, я слабее той девчонки? Вообще-то, проблема в твоей тактике. Полагаясь на силу Метатрона, пытаешься решить исход одним ударом. Потому без него ты беспомощна. Подумай хорошенько. Пламя очищения Аяна может уничтожить духовное существо одним ударом. Надеяться на победу с одним Метатроном — глупость. Высокомерно. Однако его слова не лишены смысла. Почему ты рассказываешь мне все это? Я все-таки враг жрицы Каннаги. О, небрежная. Выдал информацию бесплатно? Я не о том. Разве ты ей не союзник? Нет, только деловые отношения. Я не на чьей стороне. Просто нанят за деньги. Правда? А что? Тогда... Не хочешь ли ты быть нанятым мной? А? Казума гулял с девушкой? К тому же весьма привлекательной. Насколько привлекательной? Прекрасная пара для Казумы-сан. Они отлично смотрелись вместе. Ну, а Яна-то без разницы. Ведь Казума-сан тебе безразличен, да? Именно. Что и где он делает, мне все равно. Ожидаемая реакция. Не могу держаться. Привет. Как раз вовремя. А? Казума! Интересненько, интересненько. Хотела бы я тебе вопрос задать. Вызов? Катрин Макдональд? Она еще в Японии? Поединок через неделю. Если она проиграет, вернется в Америку по-тихому. Кстати, та блондинка явно иностранка. Чем ты с ней занимался? В смысле? Тренировал. Она выкладывается на полную. Разве ты не мой телохранитель? В общем-то, я тебе не принадлежу. Пока. Эй, подожди-ка. Разве ты не рада, что это было не свидание? Да кого он волнует? Ты неплохо продвинулась. Естественно, ведь я необычайно талантлива. Все же я правда так одолею ее? Шансов больше, чем с одним Метатроном. А Яна кидается в лобовую со всей силы. Так же, как кто-то еще. И если тактика одинакова, оружие решит исход. Духовное существо Энрайха не ровня. Поэтому тактику стоит поменять. Понятно. Логичный ход. Хотя уловки не мое. Ладно, дальше отрабатывай сама. Больше практиковаться, говорю. Я пойду поем. Не уходи так запросто. Подожди. Аккуратнее. Все в порядке. Мое сердце так колотится. Нет, не может быть. Казума лишь мой тренер. И ничего другого.
Меня поразила весть о брошенном Аяна вызове. Я тоже был удивлен, услышав об этом. Дочь американских магов огня Макдональдов, значит? Достойный соперник, да? Лучше бы она в другом состязании соперником стала. Тогда, возможно, отношения Аяна и Казумы изменились к лучшему. Ты так не думаешь? Да. Казума, ты! Казума, ты! Казума, ты! Казума, ты! Дурак. Как же меня это бесит! Аянутян, поединок завтра? Разве ты сейчас тортики лопать должна? Ее духовное существо не соперник моему Энрайха. Зачем ты меня с собой потащила? Одной обедать скучно. А, это же жрица Канаги. Странно видеть тебя здесь. Пусть в прошлый раз вышла ничья, завтра я этого не допущу. Ведь теперь у меня есть секретное оружие. Казума! Посещение кондитерской тоже часть обучения? Нет, меня притащили сюда, чтобы отметить окончание тренировок. Казума, мой тренер. Не надо воображать лишнего. Не влезай в разговор. Ты досаждаешь Казуме? Ты сама не лучше. А что? Похоже, эта девушка тоже неравнодушна к Казуме-сану. Покончим с этим. Согласна. Отлично, вперед! Дуэль завтра. Или опять хотите здание разнести? Я тебя в клочья разорву. Готовься. Тебе следует подготовиться. Завтра, после моей победы, я заберу Казуму. Вернусь в Америку с ним. Это как понимать? Знать бы. Не могу оставить Казуму в одной стране с тобой. Что ты несешь? Эй, Аяно, не уступай. Скажи, Казума-сан мой, умолкните. Я дорогой. Не нужно недооценивать финансовое положение семьи Макдональдов. Ну, человек-то я свободный. Пойду, куда захочу. Ясно. Отлично. Делай, что хочешь. Аянутян! Завтра придется тяжко. В гневе она просто ужасна. Мне без разницы. Кроме того, сейчас я говорила всерьез. А? Ничего. Как бы то ни было, я любой ценой одолею эту жрицу. Я решила. В Америку он не поедет. Аяно? Я не отпущу Казуму. Аяно-тян. Оставлю в Японии и заставлю вечно угощать меня в ресторанах. Никуда он не денется. Французская, китайская, итальянская кухня. Лучшие деликатесы. Итак, пока его кошелек не опустеет. Упрямость это или что? Сама себе врет. Завтра я выиграю. Обязательно выиграю. Выиграю и заставлю Казуму страдать. Вот увидишь, Казума. Аяно, крепись! Не подведи!
Вы готовы? Конечно! В любое время. Начали! Явись, Энрайха! Явись, мой страж! Метатрон! Все еще думаешь использовать это духовное существо? Как знать? Скажи-ка это... Ламини Каннаги! Получилось! Аянутян великолепно! Огонь очищения? Как и задумывалось. Ты заикалась о секретном оружии, но все одно. Сгори! Аяну! Это... Виспы? Виспы? Твои новые духовные существа? Выглядит не особо внушающе. Все претензии к Казуме. Ведь он придумал их, чтобы я смогла победить. Теперь я серьезно? Зацепила? Аянутян, атакуй, атакуй! Бесполезно. Она сражается, пытаясь пробиться в лоб. Поэтому несколько целей ей не одолеть. В этом ее слабость. Неужели ты рассказал об этом Катрине? Естественно, я же тренер. Жестоко! Подло! Ну, если будет и дальше получать удары, даже она сможет осознать свои слабости. Аяну! Аянутян! Похоже, с тебя достаточно. Ну же, признай поражение. Чье? Все упрямишься. Хотя моя победа очевидна. Ах, уже представляю, как буду жить в Америке с Казумой. Для начала приведу его домой и познакомлю с отцом. И, естественно, закатим роскошную вечеринку. Мы будем сильнейшей парой в Америке. Какое прекрасное будущее! Эй, Катрин, многовато самоуверенности. Такого я ни за что не допущу. Упрямство тебя погубит, жрица Каннаги. Аянутян! Как и подобает наследнице Энрайха, впечатляющая стойкость. Казума! Казума, мой партнер! Следить только за одним нельзя. Осознала таки свои слабости. Мои виспы! Я расплачусь за каждый полученный от тебя удар. Не может быть! Одним ударом! Ура! Аянутян победила! Наконец-то все. Еще хочешь сражаться? Твоя взяла. Не думала,
что все так закончится. Но бой мне понравился. Ты тоже была хороша. Вышел отличный бой. Если бы Катрин не расслабилась в самом конце, могла бы победить. Казума-сан, неужели это сражение ради тренировки Аяну? Я всего лишь тренер Катрин. И обучил только ее. Но в итоге и для Аяна польза вышла. Казума-сан не совсем честен с собой. Казума! Слушай, за тобой должок. А? Ты о чем? Я победила же. Французская, китайская, итальянская кухня. И прямо сейчас, немедленно. Прекрати. Чего? Что за грубости? Не позволю так. С моим Казумой. Моим Казумой? Ты вроде сдалась. Кто такое сказал? Я говорила, что не заберу Казуму в Америку, но что совсем от него откажусь, уговора не было. Никто не запретит мне остаться в Японии. Это нечестно. В общем, Казума, рассчитываю на тебя и дальше. Подожди, ты же признала поражение. Это разные вещи. Вовсе нет. Разные вовсе нет. Не сдавайся, Аяна-тян. И ладно. Разные вовсе нет. Разные нет. Сразимся еще раз. Разумеется. Тем более требовать от парня внимания нонсенс. Это не так. Релиз подготовлен командой RG Animex при поддержке Anifilm.tv. Перевод Фаренковский. Оформление Химик. Роли озвучили Моса и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Pro Gamer. Отдельное спасибо Фаю. Озвучено в 2014 году для бесплатного ознакомительного просмотра. Не для продажи. До новых встреч! Ну и жаркая же весна! Не могу поверить, что ты выиграла бесплатную путевку в викторине. Ты такая везучая, Юкари. Что? Казума и Катрин были вместе в общей бане? Что дядя Генма делает здесь? Почему они боксируют с Казумой? Наверное, лучше их остановить. Но как? В следующей серии «Печати ветра». Отец и сын. Да как ты посмела сказать, что лучше меня?